Наступает новый 2020 год. Каждый из нас желает, чтобы в этом году наши родные и близкие были здоровы. Наши дети росли счастливыми, а родители не знали забот. Чтобы в семьи пришло благополучие и достаток. Мы все хотим мира на нашей земле. И неважно, на каком языке мы говорим или в какую церковь мы ходим. Мы все украинцы. Поднимая бокалы в новогоднюю ночь, оставьте все заботы и печали в прошлом. Улыбнитесь своим близким. И пусть ваши желания исполняются в наступающем году. С Новым годом! С новым счастьем!